Готовлю ужин из того, что есть дома. Нашла. Мясо закончилось, но было мясо свинина на суп. Я, короче, раскромсала, обпилила мясо. Теперь вот у меня тушится тут. Так. Сначала жарилась, теперь тушится с лучком и с морковочкой. Потом я сделала такую, так скажем, зажарку. Это кабачок, помидор, специи. Все домашнее. Потом это, короче, смешаю. И в конце добавлю лаврушку и сметану. Будет такая сливочная, короче, сливочный соус. И также буду отваривать макарошки, потом это все смешаю. Будет очень вкусненько.